Сегодня во всем мире отмечается День борьбы с пневмонией. Это серьезное заболевание редко обходится без дальнейших осложнений. Воспаление легких стоит на четвертом месте после рака, инфаркта и инсульта по количеству умерших от него. При этом в России регистрируется свыше 2 миллионов случаев пневмонии в год. Больше других ей подвержены дети, люди с ослабленным иммунитетом и пожилые. Об этом моей коллеге Ирине Волокитиной рассказала терапевт Гульмира Ибраева, которая недавно пополнила коллектив городской больницы. Подробности в нашем сюжете. У молодого специалиста Гульмиры Ибраевой свободного времени почти не остается. Осмотр больных, заполнение историй, назначение процедур, консультации для родственников. В терапевтическом отделении больничного стационара находится более 30 пациентов. В основном больные идут на поправку, но один из них с острой формой пневмонии вызывает у доктора серьезные опасения. Клинически пациент жалуется на острую повышение температуры тела, то есть субфебрильная, то есть очень высокая температура, до 40 градусов. Также это кашель, общая выраженная слабость и боли в грудной клетке. Задействовано целый сегмент, то есть есть пневмонии очаговые, это задействован очаг, есть долевые, это целая доля. Полисегментарные, это задействовано несколько долей легких. Больному пневмонии предстоит долгое лечение, говорит Гульмира Елубаевна. К сожалению, люди не всегда придают должное значение заболеванию легких. Воспаление начинается как обычная простуда, выдавая себя за любое острое респираторное заболевание. В постановке диагноза важную роль играет рентгенологическое обследование. Когда человек приходит, чихает и кашляет, когда у него температура, здесь необходимо исключить. То есть отрицательный результат – это хороший результат, когда мы говорим, что пневмонии, скажем, нету. Либо я нахожу уже что-то, ну, метод, и тот, кто его обследует, человек уже находит что-то, какие-то инфильтративные изменения, очаговые тени, еще что-то там, тромбоэмболии или что-то. И тогда уже дифференцируем, смотрим, что у человека, стараемся выставить сразу же диагноз, если не получается, тогда до обследования. Развитие пневмонии зависит от количества попавших в организм микробов, состояния иммунитета больного и вида возбудителя болезни. Вирусные пневмонии развиваются стремительнее, они сильнее и опаснее. Главное – не заниматься самолечением. Остаточное заболевание переходит в хроническую стадию. В этом случае последствия могут быть тяжелыми – от бронхиальной астмы до онкологии. Пневмония – тяжелое инфекционное заболевание, но при обращении за медицинской помощью практически в первый день заражения, говорят врачи, лечение ограничится 1–2 неделями. Но если визит к доктору откладывать, то больного ждет интенсивная терапия и, возможно, реанимация. Ирина Волокитина, Кирилл Сементьев. Программа «Время местное».